Скажи «люблю». Меня просили в Риме. На языке народа своего. И я назвал твое простое имя. И повторили все вокруг его. Как называют ту, что всех любимей? Как на аварском жизнь и божество? И я назвал твое простое имя. И повторили все вокруг его. Сказали мне, не может быть такого, чтоб было в языке одно лишь слово. Ужели язык так необычен твой? И я уже не в силах спорить с ними. Ответил, что одно простое имя мне заменяет весь язык родной.